Если задуматься по ценообразованию, да, как устроен в голове рынок наших заказчиков, вот как они обычно ищут? Заходят на Авито и видят ценник, да. Но когда они, допустим, переходят в Инстаграм, на сайты известных специалистов, они видят, что та цена, которая была на Авито до, цена за услуги специалистов иных, она выше, чем до. Соответственно, они, ладно, мы подумаем, мы перезвоним. И приходят отчасти те, которые делают не совсем хорошо. И отчасти, да, заказчикам не с чем сравнить, потому что они не видели работу. И вот так вот попадают на такие переплаты. И когда заказчик звонит и спрашивает ценник и слышит, что цена, допустим, приемлемая, неужели человек не задумывается о том, что работа не все одинаковые?